Расскажу, как я бросила своего пса. Да, именно бросила. Расскажу почему. Бенджамин живет со мной уже почти год. Мы с моим уже бывшим молодым человеком нашли его в троллейбусе. Всего в болячках, колтунах, но вы поняли. И в итоге оставили себе. Сначала он старался быть удобным и хорошим псом, но как только он полюбил нас, начал защищать. Как только мы разошлись, он еще сильнее начал защищать именно меня. От всего внешнего мира он не дает ни подойти, ни посмотреть ничего, сразу бросается. И никого, кроме меня, к себе не подпускает. Поэтому я нашла ему новый дом на неделю, потому что я бросаю его только на неделю в специализированной гостинице для собак, потому что я решила съездить на отдых.